очень приятный момент чувствовать себя молодыми дедушкой с бабушкой. Поздравляю молодых, Кариночка и Дэнни. Будьте счастливы. Самое главное — взаимопонимание, любите друг другу, поддерживайте. Поверьте, без родителей мы никто. Как бы мы ни кичились, все-таки родители — это наш тыл. Дорогая Кариночка, миленькая моя, муж — это, знаешь, это самое главное в жизни. Что такое? Что ты плачешь? Радуйся, моя золотая. Если ты его будешь понимать, будешь его возвышать, поверь мне, сделай его королем, будешь королевой. Не плачь, это приятные, радостные минуты. От всей души поздравляю вас, молодые, это родители, это Кариночки. Нарина, Али, Нариночка, очень прабабушка, очень приятные люди. Мы, оказывается, Самарканды, выросли на одной улице. Ну, дай Бог, чтобы это был у вас не последний ребенок, чтобы мы радовались на ваши торжественные дни. Просто так получилось, что это немножечко маленький вечер. Дай Бог, чтобы на бармицах, на ваших последующих детей мы сидели с музыкой и веселились. Всех праздников, с праздником, сука. Всего вам доброго и всем здоровья.